Когда ребенок в следующий раз попросит печенье, не покупайте его в магазине, а приготовьте по этому простому и полезному рецепту. Возьмем сливочное масло комнатной температуры, смешаем его с сахаром, добавим тыкву, хорошенько все это перемешаем, добавим муку с разрыхлителем, перемолотые орехи, ванилин. Все это перемешаем, сформируем печеньки и выпекаем в духовке при 180 градусах 25 минут. Подпишись, я снимаю простые рецепты для малышей.